Страшно вообще это все. Очень страшно. Иночка, это... Да, нас тоже взломали. Нет, нет сил смотреть на все это. Народ вас будет проклинать каждый день и каждый час. И день, и ночь. Здається, в воздухе, но дуже пахнет смаженим. И ось російські військові просто вже открыто починають прикриватися дітьми. У мережі показали, як у Курчатові Курської області окупанти розташувалися у приміщенні школи, влаштувавши там казарму. Як бачимо, в одному кабінеті проходить урок, а в іншому лежать окупанти. Нагадаю, що влада Курської області вже обмежила в'їзд до Корчатова. Це там, де атомна станція. Хоча місцевим продовжують розказувати казачки, що все під контролем. Всем привет из Курчатова. Сейчас я нахожусь на городском пляже. Город закрыт уже несколько дней. Пляж, как видите, абсолютно пустой. Вообще никого нет, ни души. Власти, как всегда, говорят, что у нас все под контролем, все хорошо, не надо беспокоиться. А по факту, слышал, находят какие-то метки, ловят каких-то... Страшно вообще это все. Очень страшно. Так і живемо». Ось ще свіже відео, де можна детальніше розглянути, як в росіян все по плану окопи тягнуться просто по всьому периметру. Аес. Тривожненька. Крім того, на вулицях Курської області почали з'являтися мобільні укриття, і міста вже починають готуватися до вуличних боїв. Між тим російські військові продовжують мародерити у Курській області. Просто взламують магазини і вивозять все цілими фурами. Іночка да, це... нас теж зламали. Зняли одну рішетку. Зламалі двері. Вторая дверь. Короче, это полная. Сердце кровь, кровью обливается. Нет, нет сил смотреть на все это. Это Короче, магнит. Лодки ходят. Чиканатуна. Сину. Вообще жесть тут просто творится. Тут запах, конечно, нет. Сигарет вообще нет. Есть, короче, пивасик. Пивасика. Всего много. Всего много. Вот. Весь магнит. <селес> да мясо уже. <селес> да, <не ничего>. Мушки. Мясо... <селес> а Консервы. Здесь Короче, що можна тут вже. Ось так здебільшого тікають кадирівці, які там будуть потім прикриватися вже срочниками. А ось ще місцеві скаржаться, що свої кинули, ні світа, ні води, ні надіжди. Ось таке откровення мешканок Любимівки Курської області. Об'їжджаємо зараз деревні, города, дивимося, що і як, яка ситуація. Може, двох словах скажете, що здесь, як наші ребята ведуть себе, все ли нормально, не, не вражають, нічого немає такого. На нашем Луне. Э, мы в начале любимого Кения. там все хорошо. Нормально себе в лицок. Ну, естественно. Да, вроде а да, нормально. Ну, разные. ну, мы для этого есть, мы перепроверяем, для того, чтобы знать. Нет, мы здоровкаемся, они нам с нами здоровкаются. Если надо какая-то помощь, там, хлеба, например, у нас нету, они помогала. У, у кумы было приезд. Пристав... Лекарства это? они нам это давали, чтобы снять боли. Так что нам жаловаться на, наших хлопцев. Ситуация гуманитарная, как у вас? Свет, вода? Нем... Ничего у нас нет, не лекарства, нет. ничего. Не лекарства, ничего. Не виїжджали. Українську розумієте, так? Нас ще, І український, російський, і, рускі, і щоні, все угу. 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 А, а як? на, наприклад, сума все время з бабу, кацов. А він каже, кацов, яцов, я, не бачив. <ріст> <ріст> бачив, ось передо мною стоїть. <ріст> я, Каже, чого, чого, за чим? Коли це все кончиться? А як перед цим ви тут лишилися вас? Не було ніякої евакуації, не забирали вас? Забирали, так, Проїхали у нас, бігом, бігом. нас наприклад, на хуторі одних навіть не заїхали. Навіть вони не знали, що є та якась -та дорога проїхати, не знали, що вони боліли муж з жіною. У них сахарний діабет і короче, і не это. А кума, вона не поїхала за те, що сказали, на два дні. Багато людей у ці залишилось. Чоловік на п'ятдесят. А було до скільки тут? Пару сот? В общем-то, да ні. Не на 350. 370. А як вони виїжджали, ті інші? Своїми машинами, хто як? Ну, у кого машини, то і виїхав. Підтримка прийшла лише від українських військових. Вони забезпечують місцевих продуктами та ліками. Люди зізнаються, українську мову, вони розуміють. І самі вільно не розмовляють. А в деяких навіть і гривні знаходяться. И чего тут хлопцы? Нормально. Если вот куда-то едут, если я иду, они останавливаются. Говорят, мы там едем на большую землю. Как. Я говорю, а куда это? Ну, они мне так сказали. Я говорю, куда? На большую землю вам что-то надо? И такой разговор у нас. У меня то сколько не было, я предложила, говорю, дрожжи надо было. Они сказали, что у меня было 500 гривен. Я, Натя, заберите, купите мне дрожжи, там что там вы можете купить. Лекарства привозили, хлеб привозили. Що і що? не взяв. Ну то, що це саме, він привез Дрожжей привез. Бабушке даже кока-колу привез. Mm -hmm. Вона говорит, я допиваю. Mm -hmm. Я кажу, ну ти та губу, я говорю, ма закативай. Ну так нічого. Самі ж росіяни продовжують скаржитися на репресії зі сторони злочинного кремлівського режиму. Коли було розогнано КГБ і було створено ФСБ, в країні створилася репресивна машина где фабрикуют дела на неугодных. Но наконец-то мы поняли, мы, народ, понимаем, что ваша система работает и сажает очень много невиновных людей, а выпускает виновных. И поняли мы еще и то, что часто бывают случаи, когда людей за стенках пытают. Ваши силовые структуры пытают именно дистапорскими методами. Но народ вам хочет сказать следующее. Вы совершили роковую ошибку. Напав на Лину Лушайну вы напали на весь русский народ. Народ вам этого не простит. Народ вас будет проклинать каждый день и каждый час и день, и ночь. И воздаяние придет, оно вернется за все ваши дела. И справедливость восторжествует. Но у вас есть шанс изменить ситуацию свою. Только тогда, когда вы встанете на сторону народа. А осенью эти генералы, у которых особняки и золотые унитазы, снова объявят мобилизацию и отправят наших детей в зону боевых действий? Кто поставил на свои должности этих генералов, как Тимур Иванов и его подельники, которые воруют миллиардами и грабят армию? Разве не главнокомандующий Путин? Почему до сих пор не снят и не судим Шайбу? И пока диктатор витрачає миллиарды на войну против Украины и убийство наших людей, россияне продолжают насладиться злиднями и разрушением. Вот видео трудовые резервы, дом 13, город Алексин, Тульская область. Тульская область, город Алексин. Вот в таком состоянии сейчас стоит дом, в котором проживают и инвалиды, и дети, и все. Да, вот скажите, можно в таком доме проживать? Он рушится на глазах. Это то, что внутри. Это квартиры. просто внутри квартиры. Сейчас мы покажем, что есть снаружи. Ну, здесь, как смогли, своими силами сделали ремонт, который, опять же, все это держится просто на соплях. Вот такой вот потолок. <свист> вот так вот люди сушат вещи свои. Так мы ну, выходим в подъезд. В таком состоянии подъезд. Подожди, да. Вот. Здесь живут маленькие дети и дети с инвалидностью, которые ходят просто проваливаются. И также взрослые с инвалидностью. С сейчас мы выходим и покажем, в каком состоянии находится сам дом. Вот такие вот у нас порожки перед подъездом. То бишь это выглядит вот так. квартиры здесь муниципальные. Ну, у некоторых есть проватизированные, но в основном все они муниципальные. Вот такой вот фундамент. Еще сталопинских времен. Друзья, на этом все. Обязательно пишите ваш комментарий, для меня это очень важно. И до следующего выпуска.